знакомить ребят между собой, чтобы они начали коммуницировать, дружить, общаться. Поэтому здесь очень удобно работа в малых группах. То есть после фильма вы можете дать любое задание, да, работа в малых группах. допустим, по 3-4 человечка объединились в группе, задания например, как вы думаете, как бы дальше сложилась история этого дела. Ну, есть очень много фильмов, которые заканчиваются, да, ну, не тогда, когда все жили счастливы, умерли, а где вот какой-то этап жизни закончился. И дальше, ну, не знаю, там, школьник наконец-то поступил в да, вот это бы хэппи для фильма, но его же история может продолжаться. Вы можете предложить, да, прописать сюжет дальше. Или можно в малых предложить так называемый ремейк. Да, да, они сейчас очень хорошо знают, что это ремейк. А какой бы вы ремейк снять? И вот вам 4 группы, 5 групп, они представляют свои. И они работают в малых группах с плакатами, рисуют. Ну, вам эта методика, когда малых групп знакома. Вы можете ее спокойно использовать, после... таким образом обсуждать тоже фильм. Ну и вы убиваете как бы, да, вторую задачу, ну, хорошую да, то, что у вас ребята начинают в малых группах общаться, если особенно у вас факультатив, на который ходят разные да, классы, разные возраста, то очень важно, чтобы таких малых группах перемешали. Mm -hmm. Дальше это различные формы дискуссии, вот вам пример как раз-таки нашей работы, а, непосредственно с теми плакатами, которые я сейчас вам показывала. Ребята занимали свою точку зрения, дальше мы вышли на общую, общую тему роль женщины в политике, а, остается ли женщина женщиной, или надо иногда отказаться от своих женских. То есть в итоге пошла дискуссия уже с линкодом, у нас появилось, как видите, две точки зрения, ребята уже четко заняли две позиции, и дальше мы уже обсуждали в целом более сложную проблему, вообще там, роли женщины в истории, в политике во всем. Вот тоже метод, это уже дискуссионный метод, если вы строите свой киноклуб, это дискуссионный. Также мы использовали различные такие вот близкие и понятные им затравочки в виде проголосуй за лучший фильм, рейтинг, вот то, что они любят, в принципе, то, что сейчас популярно. Мы, допустим, когда проходил сезон каждого года, в конце сезона, то есть это получается в мае месяце, когда заканчивался учебный год, мы подбивали итоги. В любом случае мы проводили какое-то заключительное заседание, но чтобы оно не было скучным, мы его начинали с голосования. Мы выбежали все фильмы, которые мы просмотрели, и вот, пожалуйста, голосуйте. Ребята оживлялись, вспоминали таким образом все фильмы, которые были просмотрены. И потом нам становилось гораздо легче обсудить весь год, который мы проработали. У них в голове всплыли все фильмы, о которых мы говорили. Можно было проследить историю этих фильмов, тематику этих фильмов. Поэтому таким образом, вроде бы они голосуют, им весело и смешно, но на самом деле у них систематизируются все эти фильмы, которые мы посмотрели, Потому что у фильмов есть определенная цепочка. Тоже формат, который можно использовать. Можно строить и на клуб, исходя и делать акцент именно на анализе персонажей, героев. А, здесь тоже весьма особенно хороший этот метод, если вы работаете с фильмами по социальным проблемам, да, где человек делает выбор, да, где человек принимает определенные решения. То есть, в принципе, все фильмы нормальные, не все равно о социальной проблеме, так или иначе. Вот, поэтому, в принципе, работа с персонажами, много есть методов таких простых и удобных для ребят, с которых можно научить их говорить, потому что большая проблема на киноклубе, особенно если он предполагает обсуждение, то это, конечно, чтобы э, киноклубовцы начали говорить. Что можно использовать? Можно один из методов работы с персонажами. Ну, у нас два известных персонажа. Волк и Заяц. Да? Помним их, помним, чего они делали, чем занимались, чего творили. Итак, вот есть такой метод, э, тоже из технологии критического мышления, это биографический метод. У нас с вами есть два героя, у них есть какие-то качества характера. Вот, например, ну, у волка какие -то... могут быть два качества характера. Что в голову сразу так приходит, когда мы вспоминаем волка из напоминания? Какой волк? Безалаберный. Безалаберный. Ну, и, <связывающие> и второй? Заобразительный. Самый... Хорошо. Братитель. Вот, было мнение, что он безалаберный. Вспомните, есть ли какие-то фрагменты из мультика «Ну, погоди», которые подтверждают то, что он безалаберный? Конкретно? Что ну, помните что-нибудь? Ну, такие подтверждения, в Не так. То есть есть много примеров, когда он чего-то там пытается насолить зайцу, но он не думает о последствиях, да? И, и постоянно, мультики постоянно мультики, будет по да, попадать. Да. Окей, потом был вариант, то, что он какой еще кто-то провел без Сообразительный. Почему сообразительный? Почему? Потому что он всегда находит выход из сложившейся ситуации. И что вам, он вообще не сдает. Да. Сколько он Оказывается, что он-то оптимист. Его и мотоциклом на он переехал, и трубой по башке стукнул, и роялем стукнул, и на Характер, да, что такое характер? Как он влияет на наш выбор? Что формирует этот характер? Да, под... И плюс важно, что вот в этих квадратиках да, заполняются примеры из фильма или примеры из мультфильма, то есть конкретные поступки. И мы начинаем соотносить, например, как поступок соотносится в целом с характеристикой личности. И иногда получается, что тот же самый антигерой да, наказывает он добрый. Почему? Ну, а были вот такие вот такие примеры. И таким образом мы можем показать героя фильма или антигероя фильма совершенно с другой стороны. И это вам поможет запустить обсуждение. Да? А почему не всегда все соответствует? А почему герои не такие очевидные, так да, как нам кажется на первый взгляд? Пожалуйста. Вы просто я вспомнила как раз о «Волке и Зайце», когда Курлянский, ну, в первой серии там, ну, погоди, mm -hmm. запустили, ну и детвору собирали, так сказать, экспертов детских. И у них же опять ярчики пришли, все положено, уже. Дети, ну кто положительный дело? Заяц! Дети, с кого будем брать пример? Зайца. Ну, просто прошла эта конференция, ушли детки, одна маленькая пятьярча подходит к кулянку, за они берут. Мне больше волк нравится. А чем же не нравится? Ну несчастная пошла. Вот так как бы заяц, Работа все равно. Работает с таким вот образом. Очень важно. Ведь сейчас у нас большая проблема клишированность много появилось клише. И мы сразу вешаем на людей ярлыки. И вот на примере, допустим, Google, я поставила самый простой пример. Конечно, вы будете смотреть фильмы более сложные с более сложными героями. Но мне кажется, очень важно показывать вот эти клише, насколько они опасны. Если вы человеку повесили ярлык, то он всю жизнь может с этим ярлыком прожить, и общество часто не дает ему шансов измениться. Вот он вышел из колонии, и на нем уже ярлык, и шансов никаких. А я работала в приемной правовой, ну, я еще юрист, и мы оказывали бесплатную помощь, к нам разные люди приходили, и в том числе те, которые освободились из колонии. И многие из них попадали туда совершенно по другим причинам. Ну, к сожалению, у нас не идеальное правосудие, скорее даже менее идеальное, чем хотелось бы. И очень много людей, которые вообще попали туда совершенно иначе. И вот это клише, которое на человека повесили, все, вроде бы по конституции у всех право есть, на работу, на труд, но реально везде отказ, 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 отказ. А человек во многом гораздо лучше, чем те, которые работают даже там, рядом. рядом с нами, когда бывает такое. Очень важно на работе как раз с персонажами мы можем выйти на эти проблемы. Это очень удобно. Вы можете это делать либо на доске, и это будет групповая работа. Вы можете раздать такие а, заготовочки в малые группы. Вы можете раздать вообще индивидуально. И каждый сидит индивидуально заполняет, а дальше вы можете уже коллективно обсуждать. И вы увидите, как много человек характера в итоге да, нашлось у одного Как По-разному все посмотрели на него. Иногда бывают проблемы со словарным запасом у э школьников, поэтому мы не стесняемся, раздаем им раздаточку с прилагательными, чтобы они, если не могут выразить свои мысли и так, то, пожалуйста, и вы таким образом можете еще и пополнить словарный запас. Особенно вот кто э да, преподает, допустим, русский язык, украинский язык, да, это тоже такой дополнительный э важный момент, расширять как раз-таки словарный запас. Кроме того, учителя, они просто могут... Согласна. Да, очень многие приемы Мы очень многие приемы использовали просто на уроках истории. Я преподаватель была истории и правоведческих дисциплин. У меня, например, по уголовному праву студенты сдавали зачет на примере мультика про расследование колокол. Помните, колокол мы взяли стек. Да. Они сначала фокотали все и очень долго серьезно. Но они по этому мультику должны были определить состав уголовного преступления. И все после этого свет заканчивался. И причем там на самом деле все очень четко, можно определить соучастников, виды соучастников и так далее. И вроде бы все легко, но не хочется же показывать реальные убийства и смерти и так далее. И как бы этот мультик снимает вот этот негативный все-таки момент, что многие из них, конечно, не будут связаны с милицией, многие из них это будущие учителя. И как бы, ну, все эти ужасы рассказывать да, уголовного производства не хочется. Но знания они должны иметь, они должны знать, что такое состав преступления, какие бывают категории соучастников. Мы брали этот мультик 20 минут, как раз таки пара идет час 20, 20 минут они смотрели эту серию, и целый час у меня была работа на 15 человек, мне с головой хватало, чтобы проверить, как они четко выявили состав преступления, определили случайно. Все. Это как раз таки вообще не связано с киноклубом, да, это абсолютно обычная работа на парах по уголовному праву. Поэтому эти методы можно использовать, когда угодно будут Что касается творческого формата, ну тут были картинки, это как раз таки наши ребята делали собственные афиши. У вас очень много есть ребят, которые действительно хотят что-то делать, не всегда знают как, зачем, и чего делать. Но очень многие, конечно, имеют вот эту вот тягу к какому-то и создавать что-то свое. Мы начинали с простых вещей, мы начинали с такого упражнения создать свою фишу. Мы им предложили подумать тот под фильм, который им нравится. Они предложили пять фильмов. По этим пяти фильмам мы их объединили в группы, кому какой фильм нравится, и предложили «Создайте свою фишу и как бы сделайте такой, э, как это называется, вот этот, рекламный ролик, фильм, да, ну, э, проговорите такую бы, рекламную кампанию. И вот они с помощью коллажа, да, коллаж там всем известен, доделали своих афиш, у нас получилось пять фильмов, каждому фильму они написали свой какой-то супер-пупер блокбастер, да, супер-пупер, там, популярный, вот такой вот релиз они сделали и презентовали. И дальше они голосовали, ну, кроме той группы, которая за и получается, тот плакат, который он собирал больше всего голосов, это был следующий фильм для показа. И они вроде бы, с одной стороны, вовлекаются вообще в процесс киноклуба, отбора фильма, с другой стороны, это абсолютно другая форма работы, она им интересна. И в третьих, они создают что-то свое. После создания свою фишу мы пошли дальше, и в итоге они начали снимать уже свои ролики. Я об этом тоже чуть-чуть расскажу, как мы до этого на самом деле под рукой просто потрясающий материал. Мы в Крыму столкнулись с тем, что когда у нас там заблокировали доступ журналистов, и нас с материка никто не мог реально приехать в Крым, когда у нас начались вот эти события, все эти там пророссийские митинги, разгоны про украинские, у нас реально не было журналистов с материка, которые могли бы доносить реальную информацию. Нам в итоге пришлось самим выходить и самим снимать то, что происходит. Я в том числе ходила на, на, на митинги и на те, и на другие, чтобы зафиксировать. Но я ходила с правозащитницей, я собирала факты, вот, мне надо было. Но тем не менее, я попала в ситуацию, когда мне с собой пришлось учиться, как держать камеру, как откуда снимать, чтобы все было видно, что такое охват, не охват. И хорошо, у нас там был друг Валерий Малаянов, российский режиссер известный, который у нас как раз проводил тренинг для наших активистов. И я вспомнила как раз таки все его...